Ромео Барский Продакшн представляет авторская озвучка. Ох уж это аллергия. Вот теперь ответь. Да не кусай меня. Дай договорю. Не кусай меня. Да не кусай. Прекрати кусать меня. Ты что, офигел? Ладно, не буду. Кошачья медитация – залог успеха, ловкости и силы. А хотя, может быть, лучше пойти пельмешку рубануть. Что-то я с ботексом переборщил. Я на тебя обиделся. Не трогай меня. Я больше с тобой не разговариваю. Ты мне зажмотил свой бутерброд. Привет, зритель. Подпишись за такую красоту.